Закончили печь в как там, Барсучья гора? Барсучья гора с хлебной камерой. Сквозная топка этой печки. Нет, еще, Радомир, там еще много воды. Надо еще тушить. А я YouTube ею. А смотрите, дырки можно... Ну, вот сюда надо было герб какой-нибудь. Герб какой-нибудь семейный. Да? Радомир, вот сюда говорю, герб Задвижка какой-нибудь посередине. общая, летняя. Последний еще, да, и плюс уголки. А, вот он. А ничего, как должны? Пусть объяснят. Сейчас я расскажу. А этот мы тебе пришлем все эти Это задвижка летнего хода. То есть вы пришли, правила, то и вот они. холодная печка. Старт даете ее, открыли, затопили. Минут 10 прогрела трубу, каналы. Там берете, закрываете и легче. То есть старт дан, печь прогрелась. Как машина прогрелась, закрыли, все, поехали. Это как дополнительный воздух? Сейчас весь массив протапливается. Вот. А это общее. Протопили, вот уже угли. Все погасли, синего цвета нет. Закрыли. Зачем? Чтобы тепло просто тупо здесь стояло, да? Ну да, чтобы печь не остывала, да. А это угарного газа ничего не должно? Но после того, я как сказал, что угли погасли, все. После того. Короче, лучше вон ту не трогать, а вот эту для растопки. Ну, то есть тягу подать и все. Угу. Не, ну когда зимой-то, чтобы тепло не уходило, закрываете после протопки.